О причудный отче Серафиме, великий Саровский чудотворче, всем прибегающим к тебе, скоропослушный помощниче, во дни земного жития твоего, никто же от тебе тощ и не утешен от идиши, но всем в сладость бысть видение лика твоего и благоуветливый глаз словес твоих. Ксим же и дар исцелений, дар прозрения, дар немощных душ врачевания обилен в тебе явися. Егда же призватя Бог от земных трудов к небесному упокоению. Николи же любовь твоя преста от нас, и невозможно есть исчислить и чудеса твоя, умножившаяся, яко звезды небесные. Се бо по всем концам земли нашей, людям Божиим являешься и даруешь им исцеление. Тем же и мы вопием ти, о притихий и кроткий угодниче Божий, дерзновенный к нему молитвенниче, николи же призывающая тя отреваяй, вознеси о нас благомощную твою молитву ко Господу сил. Да дарует нам вся благопотребная в жизни сей и вся к душевному спасению полезная. Да оградит нас от падений греховных и истинному покаянию научит нас. Вое же беспреткновенно вните нам в вечное небесное царство. Иде же ты ныне в незаходимый сияеши славе и тама воспевати со всеми святыми живоначальную Троицу до скончания века. Аминь.